Андрей Николаевич, несколько слов. Знаете, всегда мне радовало то, что мы можем за кругом не только осветить проблему, выслушать проблемные вопросы, но еще найти какой-то диалог для того, чтобы решить. Немного набросал здесь, знаете, для себя э, вижу и вопросы, и есть некоторые моменты, которые мы не договариваем. В первую очередь это коммунальное предприятие. Знаете, как яхту назовешь, так она поплывет. Коммунальное предприятие. Что самое интересное, мы ну, если были предыдущие люди, они каким-то образом хотели сделать, пусть это будет музейный комплекс, пусть это будет э, казахская слава, пусть это кровеческая, но ну, на сегодняшний день у нас есть И Есть у нас ряд проблем. Я, например, вижу проблему в том, что в любом случае э, собрание, которое здесь находится, знает, что у него есть дома какой-то уголок, свой уголок. У хозяйки там есть кухня, там у ребенка есть компьютер, его. в любом случае это какая-то территория. В любом случае это территория, будем так говорить, охраняется, каким-то образом она осваивается, уже на первой не выходите, пошел вот в этот момент. Как бы там ни было, у нас выходит так, что мы музейный комплекс свой имеем каким-то образом, знаете, ну стыдно, я уже об этом говорил неоднократно. Стыдно, что летом через музейный комплекс, где, в принципе, проходит экскурсии, идут в трусах. Ну, извините, это действительно так. Поправляют свои естественные надобности за вертолетом и бросают бутылки. Мне было стыдно, мне было стыдно На прошлой неделе я приехал с Сергеем Валерьевичем Приехал с Алексеем Александровичем На этот музейный комплекс и у меня такое впечатление, что там прошел Мамай Там бутылки, там банки Это не нас, там, это помещение там не нас. Только... Светлана Ивановна, подождите Я вас не перебивал Нет. Будьте добры, пожалуйста, выслушайте Я многому времени у вас не заберу Если вы не будете слушать Там все что угодно Но как правило Это находится у территории музейного комплекса и там есть у нас предприниматели. Более того, стало катастрофически неприятно читать, что один предприниматель говорит, дайте мне почтовый адрес. А там еще оказывается, что несовершеннолетним продают спиртные напитки. Банки лежат, шприцы валяются. Все что угодно. А что за того, что наш музейный комплекс, наш музейный комплекс, что такое охранять? Я понимаю, есть периметр, есть возможность, будьте добры охраняйте. Но периметра как такового нет. Мы идем, например, где у нас есть устав, но у нас нету даже вывески, что это музей, работа, режим работы, он подчиняется, низкой У нас ничего нет. Неужели трудно сделать проект? Этот проект уже Светлана Ивановна есть, уже неоднократно он писался. Давайте выделим этих 30-50 тысяч, поставим либо сетку Рабиса, либо еще что-то, и пускай охранник. Красивый. Пускай охранник смотрит. Что самое интересное, я посмотрел устав коммунального предприятия, я стал просто удивлен, потому что э, трижды, трижды в этом году Светлана Ивановна сказала, что музею нанесен и воинская часть, хорошо, что есть у нас действительно товарищи, которые наверное, тоже самый сам привезли, но командир поинской части, он трижды в 2011 году проводил ремонт. Один раз в один день. При этом э, вопрос заключается в том, что в пункте 5.6 этого устава сказано, что сбытки заданной музеи вешкодовываются, и пошло там целая процедура расписана. Почему никто из милиции, поломать крыло, устроить гонки на крыле самолета, нормально, поломать крыло, допускай пускай тот папа, мама, человек, который э, ответственен за этого ребенка, я не знаю, что там за мероприятие проходило, я больше не, не какое Это что... было 9 часов вечера, ну, и ну, стороны вот задержал бы... и вызвал милицию. А милиция написала, что они насчитают за материальный ущерб, и поэтому никто ему производить не будет. Что касается музейного развития по школам, у нас тоже есть в уставе написано, что пункт 1.4 устава этого музей может створювать филиалы за у властника. Властник це низкорада. Я считаю, что правильно была идея Александра Александровича, директора первой школы, о том, чтобы действительно взять, оставить уголочек, который непосредственно по учащимся первой школы, а остальное передать в музей Панева. Но проблема здесь же как раз заключается в том, что то, что вы говорили, температурный режим, содержание и прочее, прочее. Значит, как я вижу, решение может проблема. Это лично мой взгляд. Первое, все-таки необходимо поставить территорию, привести в порядок, как положено, закрыть ее. Потребовать, это все-таки в нашей власти, потребовать от всех тех предпринимателей, которые находятся там, облагородить эту территорию, сделать дорогу. Потому что вести свою предпринимательскую деятельность в таком красивом уголке, где можно зайти, посмотреть, заодно посидеть, выпить не только чашечку кофе и Другую рюмочку, это не могут. А привести дорогу в порядок, это они не могут. Это один момент. Второй момент. Что касается кондиционеров и денег на благоустройство. Я считаю, что не надо много ума, чтобы взять все-таки посадить то, что переживается на нашей территории. Это плющ, прекрасно он растет. И прекрасно растет у нас всевозможные кустарники в виде шиповника, роз, вьющихся растений, которые будут в летнее время закрывать, делать вам какой-то тень. На этих 18 что, э, Это на мой взгляд. Что касается теперь дальше по поводу э, Светлана Ивановна говорила э, по поводу того, что все-таки деньги она желает оставить. Я думаю, что музей, когда э, он показывает постоянно одни и те же экспонаты, он будет только рассказать, появляется. Поэтому нужно больше все-таки иметь возможность своих экспонатов, а больше Светлана Ивановна вам все-таки через культуру договариваться с тем же самым Вознесенским Кривеческим музеем, ну, с музеем Киев, с Первым Майским. Прекрасная есть возможность боевой техники тоже. Пускай они вышли в свои экспонаты, где-то сделать выездную выставочку. Это ваше. У вас это написано в пункте 3.2. Вы есть вы заключаете договора, действительно работу, пожалуйста. Музей Кибрика отказался от нам ехать. Светлана Ивановна, человек, который стучится. А мы стучались, мы сами из Вознесенска. Обе. Теперь, что касается э, последнего, самого интересного. Я все-таки считаю, что музей должен зарабатывать. Ой, должен нет. зарабатывать. Потому что, что? 100%. Нет, на сегодняшний день. Ну, тогда уберите день. пункт 5.4 со своего устава, что музей и культурно-средним это... заказом, который финансируется за рахунок детей и Зарабатывать за счет того, если будет ограждения нахоз, и делать... Это за что я вам это говорю, да, вы меня внимательно слушаете, не перебивайте. Поэтому э, любая сохранность тех же самых экспонатов, которые у нас есть в военной технике, я думаю, что сохранность может заключаться в том, что мы сделаем ограду, поставим поставили там человека, который будет необходим и с ним нужно заключать договор о сохранности. Не так, что он пришел, день отстоял, ночь просвистел, и в итоге ничего нету. А три человека, которые принесли ущерб, ни охранник несет ответственности, ни лица, которая это сделают. Я считаю, это катастрофически неправильно. Если бы у меня кто-то с дома разбил окно, то поверьте, я пошел бы. а в... кто сегодня охраняет этот, этот объект? Начинается, раньше, когда значит, открывался этот отдел, охранялась военизированная охрана. Когда не было вообще там работников музея, были просто круглосуточная военизированная охрана с тревожной кнопкой, ну как полагается. Потом, когда мы перешли, еще немножечко военизированная охрана нас поохраняла, так как они очень дорого обходились. У нас просто сторожа. Мы уходим, они приходят. Утром они нас меняют. Сейчас у вас сторожа? Да, сторожа, просто сейчас. Нет, не получается в рабочий день, пока есть противники музея, они не охраняют, они с 5 вечера до 8 утра, выходные святковые дни. Просто содержать сейчас, платить нам за охрану Державной службы охраны 12 гривен час, у нас просто в бюджете не хватает. Тревожные кнопки нет, приходится вызывать милицию, милиция едет очень долго. Ну и еще что бы я хотел уже закончить, все-таки, да. знаете, у нас есть возможность все-таки говорить о человеческом факторе, о том, там работает 7 человек, и он все-таки прислушался к этому Сделать ему нормальные условия, это одно дело. А вот то, что, знаете, мне было стыдно зайти и смотреть, что все практически документы, которые пишет Светлана Ивановна, и ее сотрудники, они все пишутся за руки. Это 21 век, нету компьютера, нету Это пилища. наша идея. Ну, дело не в компьютере. <с деталерей> я думаю, что вы уже написали, у вас будет какая-то возможность, может, какой-то... Заставить. Нет, дело не в том компьютере. Мы с вами сказали, Смотрите, у нас есть в городе центр детской и юношеской творчества, у нас есть станция юных техник, у нас есть школы. И вот ваш клич, Светлана Ивановна, направит в такое русло что все эти детские ээ, экспозиции все, на любую тему, да. не только а на казанство, чтобы дают. они передавали вам. И что касается... Не э, навсегда не дают. Если да, не дают, дают, выставочный зал сделали, показали. Да. Месяц прошел, отдали школу, вернули, дальше другие штуки. Ну и о самой работе, я думаю, музея, я думаю, что нужно все-таки больше сделать раздел, который у нас есть прекрасный сайт сейчас там у нас. Я думаю, что разместить. если будут, не, не, будьте байдужими до развития мастерства, культуры, музейной спадщины, вместе с Южноукраинской. Звольтатесь, телефоны, контакты, я думаю, будет очень приятно. Поэтому это мое видение. Сейчас люди услышали. Может что-то у кого-то им больше появится. Поэтому пробуй стол для того, чтобы информация существовала. Я не так. Мне прекрасно разместить на сайте все, что вы ей предоставите. Давайте мы готовы вам выделить отдельную кнопку, там, музей. Будет называться Краеведческий музей. города, Да? Давайте так. Ну, как, как точно будет называться, там, Казахстан. Мы сейчас давайте будем, начать, будем начинать работать по этому поводу. Вы можете там писать и объявления, и о том, что вы ищете спонсоров, я то, что вы, готовы экспонаты. То есть есть страничка. Сейчас люди ходят все в интернет, заходят, смотрят. И то, что вы хотите донести, оно может быть, если вы правильно, как бы, дадите информацию, то вас услышат. Давайте вокруг этого эту возможность тоже будем использовать. Один раз, может быть, потратить деньги, но эффекта достичь. Значит, ну, давайте еще какие-то идеи новые. Чтобы, в принципе, какие-то шаги наметили. Андрей Николаевич, я попробую. бы хотела очень, чтобы на сегодняшний день, допустим, очень дорого...